Всем приветики! И сегодня я расскажу про технику кипа. Вот это я. Про технику кипа. Вон она, вон там стоит, сейчас покажу. Сейчас моя хозяйка все вам покажет, а я буду все говорить. Да, хозяйка? Вон она стоит там, в том углу. Вот она. Значит, это такой вот логотипчик. Это снимает, кстати, моя хозяйка. Так что не думайте, я сюда залезу, это некрасиво. Нет. Это моя хозяйка снимает, а я вам все буду говорить. Здесь какие-то часы, минуты, старт, стоп, время. Ну, это, наверное, чтобы вот здесь. Все было? Вот. Включить ее, выключить. Я пока что ничего не разобралась, конечно, но ладно. Здесь варят кофе. Вот. Я не знаю, я не пробовала, конечно, их кофе, но, видите ли, моим хозяевам нравится этот кофе. Вот. Я кусаю свою хозяйку, что она снимает с меня именно. Замешанной. Здесь какая-то крышка. Так, а что мы закончили? Значит, это такая крышечка, которую сейчас хозяйка моя откроет. Вот, она открыла. Здесь находится кофе, да? Там находится кофе. Как я знаю, я просто там смотрела. А там, где моя хозяйка второй, первая самая показывает, там находится вода. Вот. Это почему что-то не текло. Так, вот такая кофемашинка.